Привет! Я снимаю сейчас мою маленькую Мурочку, котенка. Посмотрите, как она лежит. Какая она душистая. Хоп-хоп. Хоп. Мурка. Эй, Мурка. Сейчас, секундочку. Подождите. Посмотрите. О, папа. Ну разве не тушка? Хоп. Хопа. И спокойно поднимаю. Я правша, а я ее подняла одной левой. Мурка, привет. Привет. Какая хорошая. А посмотри, я тебя снимаю. Посмотрите на ее очаровательные глазки. Сейчас. Вот, посмотрите на ее глазки очаровашки. Разве она не душка? Ну все, мне пора. Пока. Пока. Все, пока.